Кажется, здесь. Или, может быть... Зря мы сюда приехали. Черные камни ближе, да и клев там лучше. Если я не ошибаюсь, то здесь будет такой клев, что ты забудешь все на свете. Выгружайся. Наш лагерь. Вот моя висит. Ну, за удачную рыбалку. За рыбалочку. Да. Ура! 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 Ой, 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 хорошо. Ой. Наконец. Ну вот, наконец, первый трофей. Какая красота. О, потащил, гля, прям здесь таскается. Итак, процесс пошел. Рыбу уже наловили, надо перекусить. Для полноты ощущения острым перцем, помидорой и, наверное, бутербродик какой-нибудь. Товарищи уже довольны, рыбы полно, полные садки. Правда, наверху свинарник, запах нехороший, но аппетит все равно пока еще не портит. Но в остальном все прекрасно. Желаю удачи. Первый улов. Такой более-менее. Первый более-менее улов. О. Это тебе не мелочь по карманам ты. Отдай. Они... Я жую, и сразу появляется, вот наглая морда плывет. Вон. Канай отсюда! Канай! Это мой бутерброд. Не дам тебе бутерброд с колбасой. Сегодня колбасу надо тебе налить 100 грамм. Иди отсюда. Иди. Я его гоняю, а он на меня шипит. Вот, пожалуйста, вот.
Вот такие они бесстартовые. Сейчас на берег выйдет. Шел бы ты отсюда, а? Иди, рыбу тоже нет, иди гуляй. Кыш, кыш. О, какие озера. Это ваш рыбак. Фу, муцком. Ой. Сейчас, вот. У меня пенецкая звездочка. Вот. Рыбак. Очень опытный. Очень. Что дела? Да, снимай. Мы сегодня не поймали рыбу, но так хорошо живется, да? Ой. Можно убирать, да? Вот, пару слов для протокола, для прессы. Ну скажи. Хорошо. Хорошо сидим. Классно. Отдыхаем. Просто... За рыбалочку. За рыбалочку. Ура. Ура. За рыбалку.